Че, лед? Полметра. Одна, не знаю. Не, лед. Тут хороший. Вот я тебе говорю, вот тут ямка. Ну что, камеру сначала? Ну, давай посмотрим, что есть. Димка окуня увидел, сейчас будет ловить. Большого. Это на что? Опа! Опа! Диман окуня словил. Первый окунь мой. О, у тебя хорошенькие. Самый первый. С лету, да? Который. Димка первое место занимает. Сошел тоже. А сорожку-то на прикормленную, наверное, поймал, да? Я маленько подкормил там. Ну, я не сказал бы, что я там уж шибко закармливал. Я прям сверху чуть-чуть так кинул. Я на дно даже не ложу. Смотри, где окунь-то? А стоит окунь, главное, а этот сзади сейчас туда. Ёрш подошел. На одного пидораса. Не, а ёрш, гадость такая. Нет, сейчас окунь. Пашка, ну и О, что-то побольше. Нет, такой же. он просто это криво взял. Он не в рот попал. Скажи мне.
Вот и тут также приехал, можно палатку поставить и это. И также его вон есть хорошо с камерой. Раз посмотрел, есть. Вот я и хочу тоже пройтись, посмотреть. О, какой. Вершина. Почти судак. Ну вот они плавают, а толку от них. Заканчивается наша рыбалка, друзья. Димка все не может угомониться. Просто стоит. Вот он. Вот он. Видишь, Ну не берет, стоит окунь. Просто стоит. не хочет. Вон мимо плавают. Окуня вообще уже давно не клюют, одни ерши нафиг. У меня он клюет, 5 штук поймал. Наш. О. Они везде здесь стоят, а что-то не хотят. Вон мелочь какая. Все, ребят, домой пошли. Нарыбачились. Есть, а по полю-то нихуя тропинки. Там буранка, прям как по дороге идешь.